Всем здравствуйте, меня зовут а, Ирина, это Артем. А, наш проект называется Центр молодежного инновационного творчества импринта», иначе СМИ. Что же такое СМИ? СМИ – это комплекс, оснащенный а, современным оборудованием, таким как 3D-станеры, 3D-принтеры, резервные станки, сверлительные станки. А, и самое главное, туда могут прийти люди, а, у которых много идей и могут их воплотить в реальность. А, также а, Люди, которые хотят попробовать, ну, участвовать в каких-то научных разработках и хотят воплотить в жизнь, но нет инструмента для этого. В нашем отзывите будут проходить курсы по трехмерному проектированию и трехмерной графике. И также у, в основном, у школьников будет возможность не только посмотреть на оборудование, но также попробовать на нем поработать, узнать, что такое есть и как оно работает. Конечно, у нас в городе уже есть несколько смитов и фаблат, но все они сосредоточены либо в Октябрьском районе, либо на правом берегу, но также в Железногорске и Сосновогорске. То есть советский район не затронут вообще. Но этот район стремительно разрастается, там очень большие школы, очень много домов и также еще очень много места для строительства домов. То есть, Желающих посещать такие мероприятия есть, а, так как мы... Да. Дальше Артем расскажет. Да, всем здравствуйте. Как вы видите, вот если взять у нас город Красноярск, то количество цмитов, которые у нас сейчас есть в городе, да, представлены, они в основном сосредоточены либо на правом берегу, либо на Октябрьском районе. Получается, дети советского района, они вообще обделены вот местом, где они могли бы воплощать какие-то свои инновационные проекты, требующие оборудования соответствующего. Вот. И э, получается вот в Советском районе это самое, ну, Советский центральный район, это те самые места, э, где обучается большое количество школьников. И э, тем самым мы бы сделали шаг навстречу, если бы организовали место, как, куда бы они могли приходить, обучаться. Э, потому что мы на собственном опыте убедились, э, проводя... Занятия по 3D проектированию и печати на 3D принтере. То есть детишки приходили к нам, обучались там, на мастер-классы и печатали вот свои э, какие-то там сувениры. Им это очень интересно детям от 7 лет. И поэтому как бы получается есть кому предлагать, его аудитория есть. Единственное в чем, да, вот ребенок 7 лет справа. Изображен сделал в э, онлайн-сервисе трехмерную модельку, потом на 3D принтере ее распечатал, был очень доволен. Главное, он практически был не удивлен, что произошло. Он, он знал, что это депринтер. Вот. Собственно говоря, вот цель нашего проекта это познакомить школьников с современными технологиями, технологиями и оборудованием. Вот. Ира продолжит. А, да. А, то есть а, основная проблема наших курсов это была плохая информированность населения. То есть, если дети знают и хотят на курсы, то родители не всегда вообще понимают, что это и вообще, что это есть. То есть нам для нашего проекта, конечно, нужны финансы, для покупки оборудования всего, но также нужен хороший маркетолог, чтобы продвигать эту идею, доносить до родителей, то есть, ну, в принципе, ценить не только для школьников, но также для студентов. И у нас был опыт, что и даже взрослый мужчина пришел к нам попробовать поучиться. В этом, в да, возможности СМИТ, они вообще безграничны. То есть тут, тут только как бы, наиболее такой краткий список приведен, чем можно заниматься и что можно реализовывать в рамках СМИТ. Вот. Но в первую очередь это, конечно же, обучение школьников, это обучение детей, и, вот, дать возможность им реализовывать свои проекты, требующие технического оснащения какого-то. Вот, спасибо. Мы никак не хотим конкурировать с Вавлавом или Мином в других районах. То есть это просто мы хотим расширить, расширить ассортимент, так сказать, СМИТов. Коммерческий или социальный проект? А, такой. И коммерческий, социальный. То есть, допустим, обучение... Да нет, это коммерческий проект все-таки, да. Потому что тут реально есть как на чем как его монетизировать. Здравствуйте, а мы еще не считали, но вот, собственно, для этого нам необходим человек, экономист, который сможет грамотно обсчитать бизнес-план, причем так, чтобы этот проект не был долгосрочным. То есть возможности все с помощью маркетологов и помощью нас, как можно, как можно на чем зарабатывать и как свести срок окупаемости до минимума. Ну и, собственно, поиск поставщиков по оборудования, которые могут нам создать это по времени, какие тоже есть. Да. Это не только для детей, но и для взрослых. Да. Это для всех, кто, у кого есть какая-то идея, требующая технически какого-то оборудования. То есть, изначально мы вообще рассчитывали на детей от 10 там, до 17 лет. Но исходя из, вот, мы посещали выставки, исходя из опыта, мы опустили эту планку до 7 лет. То есть 7-летние дети спокойно вообще могут проектировать, им это очень интересно и развивать свое мышление. Спасибо. Спасибо.